Республика Македония, стихотворение об осени, читает ученица 5 класса Елена Георгиевская. Пожалуйста. Есть точно терем расписной, лиловый, золотой, багрянь. Веселой, пестрой стеной стоит на светлую полянь. Березьей желтый разбой блестят в лазуре голубой. Как вишки елочки темнеют, а между кленами синеют. То там, то где, в листве сквозной, просвети в небо что оконца. Лес пахнет дубом и сосной, за лето весел он от солнца. И осень тихой удовой вступает в пестрый терем свой.